Так, ну что, ребята, представляю вам генератор Toyota. Шел посторонний шум с них, какой-то скрежет. Я сразу думал, что подшипники, но вот оно все красивенько, все работает тихонечко. На самом деле было вот, оказались щетки. Вот одна, а вот и вторая. Да, вот что я сделал. Вот они. Это жигулевские. По-моему, с Нивы когда-то лежали. Да, ну это чуть припаял так повыше. Ну, ничего страшного. Вот, перепаял. Ну, они чуть шире, пришлось вот эти стороны немножко подточить. И все, так вот оно и получилось. А сейчас немножко над филечком полукруги сделаю. И все будет отлично работать.